Вы знаете мою позицию? Да. Моя позиция следующая, что это, кстати, прописано тоже в нашей охранной стратегии. Конечно, идеально это двигаться к европейской модели. Европейская модель это дотация на гектар, в среднем это 230 евро на гектар, прямая дотация и субсидия. Таких цифр мы понимаем, когда имеет сейчас у нас, включая всю все-все-все привилегии, льготы, фиксированный налог НДС, это не больше, чем 30 долларов. Это отличается на порядок от цифр поддержки агробизнеса, которые есть в Европейском Союзе. Поэтому, говорим, что когда мы движемся в рамках в Европейский Союз, нам бы хотелось конечно же, иметь поддержку как Европе. Хотелось бы иметь кредиты как в Европе, чтобы Европейский банк фи финансировал компенсировал за все, как инвестиции бесплатно, половину инвестиций как в Евросоюзе. И чтобы кредиты были стоимостью 3-5 годовых, минимум на 15 лет. Во-первых, надо фокусироваться не на механизм той или иной помощи, а на абсолютные цифры. Для того, чтобы... Это, это, это первый мега важный вопрос, потому что э, когда мы говорим, что там, знаете, сейчас все сфокусировались, вот отменят НДС аккумуляцию. Ну, за этим надо понимать, какая цена решения и какая цена решения для сектора и для отдельных субсекторальных направлений. Например, там, там нет эффект будет минус 10 миллиардов гривен это по предварительной оценке. Но эти 10 миллиардов гривен – это оценка предварительная, потому что если посчитать наш объем экспорта, который мы делаем, грубо там 34,6 миллиардов, посчитать этот НДС, то вы видите, скажем, с НДС и средней цены, цены, продукции, что цена как бы, компенсации, которая возникнет, она будет больше, чем 20 миллиардов, те, которые сейчас, сейчас идут на входе, получаются. То есть это будет цена тогда не минус 10, а тогда эффект будет либо нулевой, либо наоборот даже будет может доплачивать, это по нашим оценкам. То есть есть разница в подходе, в оценке того или иного эффекта. Есть одни подсчеты, но есть и другие подсчеты. Если все будут дальше давать на компенсацию, грубо там все, тогда какой эффект получится? То есть эффект стоит в первую очередь, скажем, а денежный. Можно сказать следующее, что от такой, допустим, от таких действий будет, например, серьезный эффект негативный потенциально по направлению малого среднего бизнеса и животноводства которая необходима. Мы подали на Минфин предложение, у нас пока что есть четкая структура, до 4 миллиардов это компенсация, скажем, по тваринству, по процентам кредитным, потому что это один из самых эффективных механизмов, мы уже видим, потому что когда кредиты стоят около 30% годовых, это быстро и понятно. Поэтому сейчас мы идем, то есть у нас есть на самом деле в рамках, ну, то, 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 то что сказал, что сказал премьер-министр, у нас есть разногласия по многим пунктам внутри правительства, которые мы сейчас тоже дискутируем, дебатируем. Видите, что финальной версии пока нет бюджета, у нас идут сейчас встречи с фракциями встречи с комитетами. У нас тоже сегодня должна быть еще очередная встреча. Поэтому у нас тут довольно плотное общение. То тоже были встречи с Международным валютным фондом. Мы встречались неделю назад. Вот, мы подняли вопросы, в том числе, например, какие есть механизмы в случае необходимости для компенсации, например, там, потери от засухи. Европа сейчас получила довольно большие компенсации европейские фермеры. И что они вот, вот. Мы пока не нашли ответа. Мы просто сдали, попросили нам помочь, дать ответа в рамках, Потому что ответ, что ситуация тяжелая в стране по бюджету, нужно искать режим и механизм. Мы понимаем, нам бы хотелось все-таки понимать. То есть мой главный подход, не, нам бы не хотелось, чтобы за счет аграрного сектора, который есть развивающийся, закрывались какие-то еще вопросы, связанные, скажем, там, с другими программами. Потому что, ну, э дойную корову зарезать никто не хочет. Сразу скажу просто. То есть это сектор, который является сейчас ну, реально ключевой и базовой для экономики. Не только для экономики. Мы показывали цифры и наших валютных балансов, и позитивного сальда, который в том числе влияет на курсовую стабильность, которая влияет на внешнее позитивное сальдо и влияет в том числе, на программу МВФ для, скажем, их параметров.